Здравствуйте, меня зовут Кушнер Михаил, и я бегаю ультрамарафоны. Мой самый длинный забег в 200 километров я пробежал за 35 часов. Сейчас я готовлюсь к 110-километровому ультрамарафону «Моцарт» в Зальцбурге. Забеги длиннее 42 километров требуют серьезных длительных тренировок. В неделю я пробегаю 120 километров. При таких нагрузках на стопу нельзя рисковать. Я использую ортопедические стельки доктор Винсдорф. Они легкие, удобные и делаются по слепкам моих ног. Благодаря правильной поддержке стопы нагрузка распределяется равномерно. Я меньше устаю и практически не ощущаю неровности дороги на протяжении всего забега. Спасибо.